Пациент обратился за запросом и жалобами на апноэ и на чувство разбитости и усталости после сна. В процессе консультации и диагностики мы выяснили, что у пациента присутствует повышение массы тела, ожирение. Это один из признаков, способствующих развитию апноэ, и поэтому мы работаем благополучно и успешно. Уже на третьем занятии пациент заметил улучшение в своем состоянии. Он отметил, что у него ушли отечность, ему стало легче дышать. Мы сейчас в настоящий момент работаем над фиксацией языка в верхнем положении. С помощью массажа работаем над ожирением, так как жир откладывается в глотке и на шее, сужая просвет и понижая тонус гладкой мускулатуры. Мы ведем работы для того, чтобы убрать симптомы, влияющие на развитие, и помочь пациенту улучшить его качество жизни. Если у вас есть такой симптом, как апноэ, пожалуйста, запишитесь на консультацию, диагностику ваших мышц и обследование полости рта и глотки для того, чтобы помочь преодолеть этот недуг.